Июньское теплое утро. За столиком кафе при железнодорожном вокзале сидит пожилая женщина. Она смотрит в окно. Подошел скорый поезд. На перроне радостные встречающие. Пристально вглядываются. Кто-то увидел родных, бежит и машет рукой. Пассажиры суетятся, приготовились к посадке, нервно хватаясь за вещи и чемоданы. Анна Ивановна задумчиво улыбается. Она вспоминает события, что круто перевернули ее жизнь. Все началось в поезде. 5 лет назад. Анна Ивановна сидит в купе и грустно смотрит на мелькающие поля и деревья. Еще недавно и она жила в деревне. Свой дом, что построил еще свекор, в котором они с мужем Васей жили счастливо и дружно. Родились дети – Саша, Катя и Миша. Свое хозяйство – корова, куры, поросенок, огород с небольшим садом. Муж Василий работал в поселке на шахте. Когда младшему Мишке исполнилось 5 лет, он погиб. Страшно и тошно, жить не хотелось. Дети поддержали. Старшему Саше 17. Он, как взрослый, взвалил на себя огород и уход за скотиной. Средняя дочь Катя, ей 14, охотно помогала матери на кухне и сидела с младшим братом. Анна Ивановна долго не могла оправиться от горя, ходила как сонная, сама не своя. Но время лечит, заглушает боль. Дети выросли и разлетелись по разным городам. У каждого своя семья, она осталась одна. Конечно, все часто пишут, звонят и приезжают в гости, но это не то. Очень скучает мать. Однажды зимним вечером написала детям письма, что больше не может оставаться одна, тяжело и тоскливо. К ее радости все трое ответили: зовут к себе жить. Анна Ивановна решилась. Она потихоньку распродала всю птицу и скотину, раздала соседям хорошую посуду на память, выставила дом на продажу. Наконец, в начале июня получила деньги и собрала чемоданы. «Какая я счастливая!» — думает она, сидя в купе. «Какие дети у нас с Васенькой хорошие выросли, заботливые. Вот разделю между ними деньги за дом и останусь у кого-нибудь жить. Ну, хоть бы у старшего Александра. Он стал большим начальником. А как он меня любит! Кроме как мамочка и не называет. И жена его Оля такая ласковая». Пока женщина мечтала о встрече с детьми, двери в купе распахнулись. Вошел седой, сухонький старичок с рюкзаком и чемоданом. Глаза грустные, как у заблудившегося щенка. Снял кепку и пригладил волосы ладонью. Следом ваша проводница. «Вот ваше место, дедушка», — показал ему рукой. «А чай я сейчас принесу». «Спасибо, дочка», — поблагодарил он и обернулся к пассажирке. «Ой, здравствуйте, я вас не сразу заметил, вижу плохо». Анна Ивановна поздоровалась, они познакомились. За чаем старик немного успокоился, и они разговорились. Женщина хвасталась, как ей повезло с детьми. «Вот, еду к сыну», — радостно говорит она. Все дети к себе звали, но Саша самый любимый, такой заботливый, такой хороший. Продала дом, деньги поделю, а жить останусь у него. Я все решила. «Оно, конечно, хорошо», — вздыхает старик. «Я тоже мечтал старость с детьми скоротать». Он быстро захлопал глазами, сдерживая слезы, и опустил голову. Анна Ивановна участливо затихла. Через минуту Иван Федорович продолжил. «Я ведь тоже из деревни», — усмехается он, что-то вспоминая. «Хороший, рубленый дом, скотиной полный двор, земли полгектара. А какая речка у нас течет чистая, рыбы много всякой». Он замолчал и отвернулся. Мелодично стучат колеса, мелькают поля. Вечернее небо освещает закат дня и закат жизни. «Я ведь как хотел», — продолжил дед. «Мне много не надо. Отдам сыновьям деньги, пусть покупают, что хотят. А мне только угол, да уход какой-никакой. Совсем плохо вижу. Ноги не ходят, все забываю». А приехал к сыну Митьке, он деньги все себе забрал. 2 недели гулял, пропил, а меня выставил вон. Я к другому сыну кинулся, Витьке, а он мне говорит:
Ты, батя, Митьке деньги отдал? Отдал. Вот и жить иди к нему. У меня места нет, сам видишь. На порог не пустил. Я в соседний дом выпросился переночевать, а сам еле на ногах стою. То ли от голода, то ли от расстройства. Хорошие старики оказались. Даже оставляли меня у себя. Да куда там? Стыдно мне у стариков на шее сидеть. Написал я письмо своему троюродному племяннику. Ответил, что ждет. Вот к нему и еду сейчас. Надеюсь, не выгонит. Куда мне теперь? Только бы недолго мне небо коптить. Не хочу никого обременять. Анна Ивановна вздохнула и задумалась. Поезд прибыл. На перроне машет рукой Александр, солидный в костюме и шляпе. Рядом стоит невестка Ольга в модном платье, на высоких каблуках. «Мамочка родная!» Кинулся он с объятиями. «Как мы тебе рады! Ты надолго к нам?» «Так я...» — замялась женщина и выпалила. «Я совсем приехала. Дом-то продала. И к тебе, сынок. Не выгонишь, мать?» Супруги радостно переглянулись. Что ты? Хватает вещи сын. Живи сколько хочешь». Александр бойко схватил пожитки, ринулся к машине на стоянке. Мать едва поспевая семенит следом. Он укладывает вещи в багажник. Ольга села на переднее сиденье и поправляла платье. Посмотрела в зеркало. «Это чего ж, сынок, твоя такая?» Восхищенно спрашивает мать про автомобиль. «Какая красивая и большая!» «Моя, мамочка», кивает сын, «только не новая совсем. Надо бы другую купить, поновее». Он открыл дверцы и посадил мать. Дома ее встретили взрослые внуки Никита и Рита. Им 15 и 14 лет. «Это Никита и Маргарита», представил сын детей бабушке. Те парадно улыбаются. «Какие вы большие!» Обрадовалась Анна Ивановна и кинулась их целовать. Дети удивленно шарахнулись, но позволили себя обнять. Анна Ивановна распаковала чемодан и достала для всех подарки. Только заметила, что ее подаркам не очень рады. «Мам», — мнется сын, — «а где деньги-то? Давай их сюда, я уберу в шкаф. Чего их тебе в чемодане-то прятать?» Женщина виновато улыбнулась и заявила. «Так разве я не сказала?» — отвечает мать. «Вот я рассеянная, деньги-то в поезде украли. Нет денег, сынок, но ты же не выгонишь мать?» Повисла неловкая пауза. На лицах сына и невестки выражение трагедии и разочарования. На следующий день интерес к Анне Ивановне пропал. Ее словно не замечают. «Ничего, это с непривычки», — успокаивает себя женщина. «Обвыкнут». Пришла на кухню помочь невестке с завтраком. Та скривилась. «Хотите, так готовьте», — дернула она плечами. Анна Ивановна напекла блинчиков и торжественно выставила их на стол. «А это мед домашний, к блинам», — ставит она миску. «Угощайтесь». «Фу», — хмыкнула Маргарита, — «мы такое не едим. Я предпочитаю на завтрак йогурт или салат, а мама просто кофе». «Да, мамочка», — говорит сын, — «ты того, не надо переводить продукты. Мы, конечно, не нищие, но выбрасывать деньги на ветер — это лишнее. Мне пора». Все встали и вышли. Анна Ивановна осталась за столом одна. Снова одна. Что бы она ни делала, никак не могла угодить ни снохе, ни внукам. Сын приходит домой поздно и после ужина уходит в свою комнату. А так хотелось посидеть, поговорить обо всем, как когда-то. Анна Ивановна чувствует себя лишней. Через неделю сын с женой собрался в отпуск. «Ты извини, мать», — говорит он, — «билеты давно уже куплены, тебе не купил. Я же не знал, что ты приедешь». «Конечно, конечно, сынок», — успокаивает его мать. «Поезжайте, не волнуйтесь. Я присмотрю и за квартирой, и за детьми». Утром такси увезли сына с женой в аэропорт. Анна Ивановна наварила борщ и нажарила котлет. Ждет внуков со школы. Время позднее, никого нет. Вышла во двор подышать, да прогуляла 2 часа по скверу рядом. Вечереет. Возвращается, подходит к двери, а там грохочет музыка. Вошла.
Кругом подростки танцуют, обнимаются. Она вытаращила глаза и побежала выключать проигрыватель. Музыка затихла. «В чем дело?» — кричит басом мальчик. «Я не понял». «Че за дела?» — визгливо спрашивают хором две девочки. «Танцы давай». Замечают старуху и удивленно смотрят на Никиту и Маргариту. Те переглянулись и скривились. «Дети, уже поздно», — говорит Анна Ивановна. «Вам пора по домам, делать уроки». Все с недовольными лицами покидают квартиру, укоризненно поглядывая на Никиту и его сестру. Когда все разошлись, Анна Ивановна обратилась к внукам. «Вы голодные?» – спрашивает и, улыбаясь, добавляет. «Я сейчас все разогрею. У меня такой борщ, такие котлетки». «Не надо», – обрывает ее Никита. «Мы уже взрослые, и нянька нам не нужна». «Мы ели», – присоединилась сестра. «Идем спать». Остальные дни, пока родители отдыхали, дети избегали бабушку или просто игнорировали ее присутствие. Анна Ивановна дождалась сына из отпуска и решила с ним поговорить о детях. «Сашенька, так нельзя», — начала она. «Они выросли, а ведут себя словно капризные малыши. Ничего по дому не умеют и не хотят. Как жить будут?» «Ты вот что, мама», — прервал ее сын. «К нам сегодня гости придут». Он посмотрел на жену, та подала ему знак глазами, и он продолжил. «Я купил тебе билеты в театр. Вот, хороший спектакль. Ты же никогда в театре не была. Сходи». Когда Анна Ивановна наряжалась в своей комнате, услышала разговор супругов. «Ну что ты мямлишь?» – злится жена. «Скажи ей в лицо. Она мешает. Я не могу никого позвать к себе в гости. Боюсь, что старуха что-нибудь ляпнет, опозорит нас. Дети стесняются друзей приводить. Безобразие». «Но как я ей скажу?» – спрашивает он. «Обижу, соберется и уедет». «Вот и прекрасно», – отвечает жена. «С катертью дорога. А то приехала на все готовое. Деньги, видишь ли, украли. А мы что, кормить ее теперь всю жизнь должны? Скажи». «Так-то так, но...» – говорит нерешительно Александр. «Неудобно». «Удобно, удобно», – возражает жена, «чтобы завтра ее у нас не было. Слава богу, есть еще брат и сестра. Пусть они содержат твою мамашу. Немедленно купи ей билет». Анна Ивановна не пошла в театр. Она весь вечер просидела на скамейке в парке. Ее душат слезы обиды. «Любимый сын отказал матери», — сокрушается она. «Как я могла так ошибиться в нем?» Утром на кухне завтракают в гробовом молчании. Ольга делает знаки глазами мужу, он громко сопит и опускает лицо. Как только дети вышли из-за стола, и Ольга принялась убирать посуду, сын встал и говорит: «Мам, я должен...» Он запнулся, перехватило горло. «Сынок», — опередила его мать, — «я, наверное, к Кате поеду. Ты извини меня, если что-то было не так». «Что ты?» — радостно вскрикнул сын. «Но если ты сама так хочешь, то, конечно, я куплю тебе билет». Снова Анна Ивановна в поезде. Едет к дочери. Увы, все повторилось. Сначала Катерина с мужем улыбаются при встрече и хлопочут, пытаясь угодить, но как только узнают, что никаких денег нет, интерес к ее персоне пропадает. Всю ночь Анна Ивановна проплакала, вспоминала деревню, заботливых детей рядом. «Что с ними город сделал?» — горюет она. «Куда делись мои ласковые, внимательные дочь и сын? Что я наделала? Зачем продала дом? Если и младший Миша откажет мне, то хоть ложись и помирай». Михаил встретил мать в старом, облиненном пиджаке, штаны заправлены в кирзовые сапоги, на голове мятая кепка. Он радостно улыбается и бежит к матери. «Мам, неужели ты?» Крепко обнимает и целует. Замечает удивленный взгляд матери. «Ты не волнуйся», — машет рукой. «Это все рабочие. Я прямо с мастерской. Дожди прошли, грязь. Мы ведь на окраине города живем, в своем доме. 2 ребятишек у нас, Вася и Анна. В честь вас с отцом назвали. Наташа 3-м ходит, скоро родит».
Автобус привез на конечную остановку. Михаил вынес вещи и помог выйти матери. Она огляделась. Дорога ведет в частный сектор. Видны крыши домов. Прямо как у нас в деревне, подумала женщина. Подошли к маленькому дому, у калитки которого сын остановился. Послышались детские голоса. В окно выглянула Наташа и громко вскрикнула: «Вася, Анна, встречайте! Бабушка Аня приехала!» Дети, что играли во дворе, с криком бросились к воротам. Анна Ивановна не ожидала, что младший сын так бедно живет. Он никогда не жаловался и даже присылал ей посылки с подарками. Навстречу вышла, переваливаясь как утка, пузатая, с улыбкой Наташа. Обнялись. 9-летний Вася и 5-летняя Анна прыгают рядом, цепляясь за руки бабушки. «Бабуська, а ты с нами будешь жить?» спрашивает за столом Аня, черпая суп из тарелки, морщит носик и хихикает. «Здорово!» — соглашается брат. «У нас тоже будет своя бабушка». Анна Ивановна улыбается и гладит тезку по голове. Слезы просятся из глаз. «Миша, Наташа, я сразу хочу сказать, — говорит она, — я без денег. Дом продала, а деньги в поезде украли. Вот». «Не переживай, мать, у нас места хватит», — поворачивается к жене. «Правда, Наташ?» «Конечно, Анна Ивановна», — соглашается жена. «Если что, мы комнату подстроим, земли хватает. Как хорошо, что вы приехали. Мне рожать, а Миша на работе. Ни за детьми некому посмотреть, ни сготовить». «Я не знаю», — мнется женщина. «Я не знаю, что вы любите. Вдруг не угожу». «Что вы, Анна Ивановна?» — смеется невестка. «Я знаю, вы вкусно готовите. Миша мне ваши блинчики хвалил». «Правда?» — обрадовалась мать. В домашних хлопотах по дому и огороду прошла неделя. Словно и не уезжала она никуда. Так ей здесь спокойно и легко. Только неловко, что сын бедствует. Заглянула в шкафчик, а там только мелочь. Вот и все деньги. Решила, вот вернется сын с работы, поговорю с ним. Анна Ивановна нарвала огурцов и затеяла посолить несколько банок. Надо помочь с заготовками. Расположилась во дворе на столе, все помыла, разложила. Окна открыты настежь. Слышно, как Наталья ужин мужу накладывает. Они тихо разговаривают. «Наташ, я деньги получил», — говорит Михаил. «Давай тебе сапоги зимние купим. Ты же хотела. Или для маленького чего?» «Нет», — отвечает жена. «Малышу мы все приготовили. Вон от старших осталось сколько. И сапоги мне ни к чему. В валенках прохожу. Ты лучше маме купи телевизор. Я вижу, скучает она без кино. Все сериалы вспоминает. Давай ей подарок сделаем. Она так помогает мне. Если бы не она, я не знаю, как бы справлялась». «Хорошо, Наташ», — отвечает он. Послышался поцелуй. «Какая ты у меня заботливая». Анна Ивановна вздохнула и решилась рассказать всю правду. Она поведала о брошенном старике в поезде, что встретила в самом начале июня, его грустную историю, что дети забрали деньги и выставили его вон, а про себя подумала: «Спасибо тебе, незнакомый человек, подсказал, как поступить по совести и никого не обидеть». «Простите меня, ради Христа», — говорит она, — «я утаила от вас, что не теряла деньги. Просто проверить хотела, кто из вас меня действительно любит. Вижу, что в тебе, Миша, и тебе, Наташа, я не ошиблась. Вам их и отдаю. Пользуйтесь». Через 2 недели Наташа родила сына Матвея. Прошло 5 лет. За столиком кафе при железнодорожном вокзале сидит пожилая женщина. Она смотрит в окно, к ней сзади подбегает 5-летний малыш. «Бабуська!» Он кричит и тянет ручки. «Матвейка!» — радостно улыбается Анна Ивановна. «Идем ко мне». «Не надо, мама!» — просит ее Наташа. «Он тяжелый, а у вас спина больная. Я сама возьму. Миша заказал нам перекусить перед дорогой. Сейчас принесут». Мать посадила сына на колени. Подбегают 14-летний Вася и 10-летняя Анечка. «Ну что вы удумали?» — смущенно спрашивает Анна Ивановна. «Меня, старуху, тащить на юга отдыхать?
Ехали бы сами. Бабушка, нам без тебя не интересно, возражает Василий. Вы так много всего знаете, прямо справочник по истории. Мы же семья, говорит Наташа. Как мы без вас? Подошел Михаил. Он принес цветы, маленькие букетики, что продавала женщина у входа на вокзал. Он протянул один матери и два жене и дочери. А это моим любимым женщинам. Пока официант расставлял блюда на стол, Анна Ивановна прижимала цветы и вдыхала ароматы лета, молодости и счастья. Михаил купил участок земли рядом с домом и выстроил шикарные хоромы. В них и прожила в любви и заботе Анна Ивановна до самой смерти. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.